Ветераны и инвалиды войны, их вдовы и люди, пережившие блокаду Ленинграда, по закону могут получить бесплатное жилье от государства. Рассчитывать на квартиру могут те, у кого нет собственного зарегистрированного жилья, чью жилплощадь признали аварийной или у кого площадь жилья не соответствует установленным законом нормам. Если, к примеру, ветеран жил один, но больше он не может себя обслуживать, поэтому переехал к детям. Однако у них условия проживания могут быть не самые лучшие. Тогда ветеран пишет заявление и в таком случае имеет право одноразово улучшить свои жилищные условия. Отметим, что в дополнение к этим мерам с 2014 года действовало поручение президента по капитальному ремонту жилья инвалидов и ветеранов войны. Сейчас федеральная программа уже закончена, но в некоторых регионах она продолжается за счет местных бюджетов. Так в Краснодарском крае уже выделены беспрецедентные средства на ремонт квартир ветеранов. Также в Хакасии в этом году выплатят материальную помощь для проведения ремонта в жилье нуждающимся инвалидам, участникам Великой Отечественной войны, вдовам погибших и умерших инвалидов и участников войны, труженикам тыла. Сумма выплат – 50 тысяч рублей. А вот в Ставрополе на ремонт каждой квартиры выделят до 100 тысяч рублей. При этом сами ветераны или их родственники должны софинансировать не меньше 10% расходов на ремонт. Такая мера социальной поддержки оказывается на Ставрополье с 2012 года. Ремонт частично за счет государства можно сделать в квартире, которая принадлежит ветерану или тыловику не меньше 5 лет. Работы также можно провести в квартире, в которой ветеран или инвалид войны живет не меньше 5 лет, но которая не принадлежит ему на праве собственности. Кроме того, такие граждане, а также члены их семей платят только полцены за коммунальные услуги за горячую и холодную воду, электричество и отопление, канализацию и капремонт. А ветеранам, проживающим в домах, не имеющих центрального отопления, оплачивается 50% стоимости приобретаемого ими топлива. Уважаемые зрители, спасибо за просмотр и ваши комментарии под видео. Нажимайте на колокольчик, чтобы быть в курсе последних событий о своей пенсии.